Добрый день. Я к вам с таким вопросом немного, может быть, странным. Черный пиар, почему к вам? Потому что мне многие говорят о том, что вы, наверное, единственный, кто не использует такого плана действия. Как вы к нему относитесь? Как вы предполагаете его видеть, обнаруживать? Вот, вот такой вопрос. Первое. Почему мы не используем черного пиара? Я считаю, что, во-первых, существенно превышена его эффективность. И второе, что тот, кто использует черный пиар и прочие некорректные действия по отношению к своим оппонентам, они закрывают себе путь к дальнейшему диалогу, к дальнейшему установлению консенсуса в городе, в том, чтобы все силы которые так или иначе представляют людей, работали на благо города. Соответственно, вот такие действия черного пиара по отношению к кому бы то ни было, они в городе создают атмосферу недоброжелательности, враждебности и так дальше. Я же считаю, что необходимо, необходим консенсус, поиск стратегически правильного пути развития города, и если базировать свою деятельность на скандалах, на вот этих противоречиях и тем более на обмане, то это противоестественно. Мы так и будем находиться в постоянной вражде и никто не будет заниматься городом. Скажите, у вас может другая информация. Вы слышали уже элементы подкупа избирателей? Но я миную сладкую тему. Другие У темы. нас вы много волонтеров уже? и активистов по городу. Как вы знаете, сейчас происходит процесс организации Великой Итолока. И по всему городу есть много людей активных, которые видят. Мы слышим эту информацию ежедневно про то, что один из кандидатов предлагает деньги в разной форме. Для того, чтобы люди приходили к нему на встречу за деньги, чтобы они голосовали за него и так дальше. Это уже прямо деньги, да, вы слышали такое. А помимо денег еще что-то, кроме сахара? Ну, там я видел информацию о том, что аптечки распространять будут. Ну, конкретно вы еще не видели таких достоверно mm -hmm. тяжело говорить. Ну, такого документа у нас нету. Спасибо большое.